Привет! Із дрочі зовут я играю RoboBox і, все дрочи, забудь, і, і ну, Робокса, И тут а, і це продовження за вас тут. Ітак, после того, як ми открываем, ну коротше ви поняли, что нам треба відкрити вулкан, там, дернуть в кінці за речах, пройти паркур, і нам надо весь оброня. Тут я напишу вугу, там де є ще курсором. Тут она пыше извержение вулкана начинается. Вам надо пройти на вулкан. Итак, после всего, как у нас появляется вся броня, мы дергаем тут за рычаг. Тут уже кто-то дергнув. Здесь все мы бежим, мы уже на пожар. Алмазы заканчивайся, наверное, у Савиона хватает. Здесь всего... Думаю, по видео буду без x скорости здесь все, надо будет уже много обрезать. А, я, а пока я бежу, то что я буду вам объяснять, что нам, что нам надо делать. Ну и плюс, чтобы вы понимали, как с деревней. Ты, если вы на будете использовать карту. Ой, я что-то опарся. Итак, э, ну если вы не знаете, как ее включать. Итак, мы пробегаем на пожар. І ось тут отак проходим. Іде. І в мене є один вопрос, але це не дуже вісомий, нічого. Ну, Огонь горить під водою. Ладно, ми тут отак пропливаємо. Я вам показую путь. И, кстати, если вы все это в соу, то вам надо еще дергнуть за цей рычаг. Если вы тут будет, А если вы в мультиплеере, то, скорее всего, вин дергнутый. Итак, мы попадаем сюда. Кстати, если мы будем... Будем... будем в соло, то у нас там не будет нефрита. У меня есть Да, да ой. Одна штука. Вен у вас не будет. Теку, типа, если вы в СОУ, то его не будет. Итак, вам надо вся броня. И желательно какое-то нормальное оружие. Чтобы оно не было очень фиговое. Ну, допустим, кстати... По поводу того, если у вас не получится уничтожить Ледяную принцессу, то сделайте золотистые себе вещи или хрустальные, желательно хрустальные. Итак, мы проходим уже сюда, и нам надо якось оружие мощное. Ну вот, не просто все меч, если опять тысяч. И, и вин дуже хороший, так сказать, для начала. Нам надо какое-то реально нормальное оружие по типу... И чего, допустим, Ферапава, Обсидиана, или Нефритового. Ну, или какого-то другого. Ну, надо, да, чтобы нормально, конечно, можно и пройти. Я буду и Ферапава его убивать, если что, я знаю. Итак, мы убиваем босса, все будет быстро. Ну, как сказать. Если у вас нормальное оружие, то все будет быстро. Но я чуть-чуть, ну, я использовал всей x2 удар, чтобы было побыстрее. Итак, мы проходим сюда. Это пипецкий важный момент. И тут она нам обязательно... Тут, я думаю, кто-то был. До меня тут кто-то был, но тут будет для простоты андрюха бывшая броня. То есть руда. Мы ее собираем и нам надо, чтобы у нас была вся броня. Итак, когда мы ее получаем, для всего надо будет сделать один или два захода, можно пора заходить. Только не на всех серверах может быть. Если вы вставили, то ну, попробуйте в мультиплеере. Итак, мы открываем. Воно открыв... Если вы будете заходить в какой-то другой, воно не откроется. Только в той броне. Итак, в принципе, тут можно и с Если она очень опасна, только, только с плитами надо быть аккуратным. Но все не очень опасно. Просто можно чуть-чуть подождать, но давайте надо прямо. Ну, не в боку, -то там, не назад. А именно прямо. Ну, и так тоже можно, можно, мне кажется, можно будет фатально. И здесь лучше так не делать. Да, конечно, это можешь побачить, но это уже рискованно. Но, в принципе, туда можно просто прямо идти, по желанию. то что... Но желательно контролировать всю ситуацию. Ну, в любой ситуации не надо контролировать. Итак, мы проходим, так сказать, в зал. Я не знаю, как это называется, еще тут хорошая музыка. Однако, если я ее включу, то боюсь, что будет уже громко. Но, в принципе, я могу и включить, только... Можем сломать мячу статую. Но тогда она будет уже громко, и можно... Ну, понятно. Высокая стакан. Я быстро включил, потому что она и так громкая, а так, возможно, будет еще громче у вас, скорее всего, Бо когда я запускаю звуком в игре, ну, в робобоксе, то это, ну, в робоксе, то вообще мне не слова не понять. Итак, мы приходим. Если вы не поняли даже прошу речь, то, то подавите мое первое видео. И пойми там хотя бы одно слово из-за звука. Итак, мы приходим сюда я вырежу цей момент, ну, можно не вырезать, хотя не, не вырежу. Я постоянно не спорю, чем мне вырезать, нет. Ну, я, чтобы вы понимали, ну, буду вырезать, чтобы вы понимали, как привет. Ну, в принципе, думаю, это и так дуже легко. Ну, ладно. Если вы так проходите, это сначала за цей рычаг. Сначала за цей, потом за той. Можно, кстати, тут на шару, шарику проводить. Ну или на драконе. Не, на драконе получится. Бо, ладно. Ну, в принципе. Ой. Хотя раз, вы, надеюсь, отстань. Пролетал на воздушном шарку. Если нет, то я не знаю, чего. Итак, мы уже подходим туда. Нам туда надо пидить ты. Все будет быстренько. Ну, как сказать. Тут там можно, И вот так чары X этого прыжок можно заспидранить. Найти на С... Це... Нет, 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 на ту. Можно заспидранить, просто... Пши вот так это, вот. Туда. Надо ли на по секунду. Тут надо здесь нащупать, я помню, как вот так первый раз проходов. Я просто надо думал все залезть сверху вот так ставите. И вот тут а, тоже ставите и можно сказать спидран. Это да, очень мало времени трата. Но очень мало времени, ну если, ну, но очень много времени вот вся штука трата. Чтобы поставить ее тут, она еще надо. А очень тяжело. Ну и допрыгнуть. Да, тоже может быть опасно. Потому что ты там можешь опартись об потолок. Итак, мы дергаем за той рычаг. Мы дергаем и бежим. Кстати, так можно сокращать время. Когда вы так миг, вы его можете сократить таким способом. Бо, ну, якобы, выше ты. Ну, а вы приедете еще быстрее. Мы добываем всю руду. И, кстати, я вам покажу тут одну штучку-дрючку. Вы ее можете собрать, и за все получите еще оливинга. Это оливинга называется. Оливин. Это, ну, оливин или оливин. Чего? Я его всегда называл оливин. А еще обратил внимание на его название. Я понял, все оливин. Первый раз еще такое название. Итак. Я не помню точно да, но надо ось тут ложить один дракончик. Или ось тут. Там одна ситуация дракончика. Или зверху, или снизу. Ну, точно десь, ну, вроде бы, снизу. Но точно здесь. Но точно всем здании. Итак, после того нам надо выбраться, я покажу, як надо выбраться. Для чего мы бежим туда? Это будет быстренько. Ну и так, мы бы идем обратно. Но тут можно такие и Нет, я что-то не докажу. Тут -то эти -то один способ выбрать. И тут нам уже надо обязательно собрания. Кстати, по пути, если у вас уже есть броня, то вы можете собрать. Итак, мы уже подходим туда. И нам надо обязательно ось. Мы так проходим, проходим, проходим. О, уже заспавнусь. Ой, да, де... ну, на этих черных точках она нас спавнись. Итак. Мы добываем. Не, я еще жестко топану Я микс сначала Т, а потом уже и туда питать. Айкью минус 1000 Ну я серьезно, это уже тупо. Это просто провод времени. Я же, ну, мне надо будет оттуда идти два раза. Понятно. Понятно. И зачем я все сделал вообще? Итак. Сейчас за 5 секунд Я доберусь буквально Сюда Надо дать туда Буквально за 2 секунды Ну я как сказать за 2 Чуть-чуть заебельше, но погнали Итак, после самой крывожопы, Так сказать телепортации Мы надеваем Всю броню Ну вы же из надеюсь Итак, надеюсь, я не прыгну. И тут вообще. Итак, можно идти дальше. Мы идем. Ну, все займет у нас времени. Дуже богато, но сам цей паркур будет тяжелый. Все, так сказать, Разминка перед адом. Итак, сейчас нам надо вся броня. И мне надо попыть. Ну, конечно, наверное, я сейчас зря использовал аптечку. Но все равно. Вот так. И вот так. Ну и вот так. Надо, надо тут без брони и мне надо ждать, когда закончится x2 скорость. А пока что можно запрыгнуть. Вот такие... Идея... дуже быстрый прыжок. Точнее, какой дуже быстрый, дуже дуже, дуже... дуже... далеко и так, все секунда. Все самый напряженный момент. Это дуже напряжено. Это буквально одна ошибка может быть. Так, стоп. А я сейчас сможу? Наверное, конечно, я... Да. Ошибка. Однако, если я сделаю то... Та... Просто на одну ступеньку. Вот так. И вот так. Да. Все. К... Да. Задумал пройти так, но я чуть-чуть сократил -чуть в путь. Но думаю, если бы дуже опасно. опаснее, чем пройти так, наверное. Потому что... Я не знаю. Ну хай. Итак, а вот цей камень едет, то вот цей камень еде. Кто думал, что на камне растет трава? Здесь на камнях я знаю, я раз вроде бы кому. А вроде бы я нарасте. Я забыл, что у меня их сделал прыжок. Итак, нам надо да, по пути можно одеть опять всю броню. Аэропау. Ось мы бачим ось сей проход. Сей проход биса. Ну, чуть-чуть. Вот -чуть. сей реально биса. то реально біси, я не шучу, але в мене біси, тому що там просто тобі треба допрігати дуже багато. А саме мене бісила це саме вот там. Отой от. от паркур, от там ж. Це, по-моєму, дуже тяжело частично. Тому що там, помню, раз це, я просто два рази один там. Десь так, приблизно я просто упав десь вот между цих и все, и в меня тогда не было этого на них два Точнее, на вот цей. Цей тоже, где да, я умазан, но я копил не То вносил. Тобто у меня как-то было так. Задумал вот так, ось, ось и ось. Ну, тогда еще не было фей. Ну, тогда не было фей, и из-за этого фея у меня появилась недавно что мне по 5 монет в минуту. Еще, этот динозавр, он самый лучший. Из-за всего, если вам будет выбор, прокупить всего динозавра или фею, то купляйте динозавра. Фея проносит 5 монет, 1, ну в монету, то есть, в минуту, какую в монету. В минуту она проносит по 5 монет. Дінозавр в минуту приносить по 5 монет і по одному алмазу. Тобто ви на один алмаз в плюсі в минуту. А то якщо ви не приносили просто раз і більше нікого не приносили, це було дуже невигідно. Ну, тоді їх би ніхто не купляв. Задумали так, щоб спочатку ти купив цього. крокодила, потом бегемота, а потом динозавра. А я сначала купил динозавра, а потом бегемот. Ну, сначала крокодила, потом динозавра, а потом бегемота. Саш пришел правильно? Надеюсь. Итак, один из самых моих любимых моментов. то что все дуже тяжело. Ищи, особенно бис, это что появляется инопланетян. Все это а по титан. А сам момент очень рискованный. Тут появляется фея, та ша, просто тебе хочет грубо быть. И в ней есть дуже, дуже дофига цих, всяких мощных. Ну а я буду брать их с 2 удара, с 2 ударом она не такая тяжелая, но тебе все равно надо потратить явно хотя бы одну зельку оригена. Я не знаю, что она скажет, потому что я не понимаю английская, ну-ка, сука, можно? Нет, нельзя. Ну и так, нам надо ей дубасть. Или ванас. Со выбор. Или ванас тебе Или это ей. Ну итак так. Мы добываем яйца на легке. Особых проблем будет богато должно. Вам надо дожелательно x2 удар. Вот они... Вот допустим, я сейчас. Вот сейчас, скорее всего, я и откинусь. Банана! А сейчас а мы не придем гулять в догонялка, потому что то, если я не буду гулять в догонялка, то у меня сожмёт и огонь, и вода. Ну и так, мы уничтожаем идем в попу, собираем все вещи и собираем всю руду. Вся руда самая сильная. Если вы спросите, а броня на первом месте, все что у вас состоит. Правильный ответ. Она якобы с трех разных руд. А все три, три руды... Чего я сказал? Три. Итак. Вот она, нас состоит из розового камня и из... Сколько там аппетита? Из четырех апатита и три самфира. Я, если шум, можно их получить и на водопаде. Чтобы открыть водопад, это очень длинная история, но тут есть два способа, как его открыть. Итак, и мы можем поку покупать в магазине за алмазы. Вот броню, если она у нас на не хватает. И просто ее получать. И вот вещи тоже и все. На этом можно сказать, вы прошли всю игру, но возможно и не всю. Я сам не знаю, но возможно, вот все, вот все что-то скрываю в себе. Это новый остров, его добавили в недавнем обновлении, в прошлом. Ну, это сейчас новое обновление, то не добавил фей. Ну и я хочу. Ну, это просто себе яичко. Их не место расположения, я напомню. Итак, все. Можно сказать, уже вы все прошли. Что практически, вот, бо, бо, я сказал, чего. Из-за всего все можно сказать и конец. Конец, там, где тебе уже нечего делать, и ты начинаешь помогать, например, или наоборот, их уничтожать. Итак, все, все моменты, пока. Еще раз, два, три, четыре, пять, пока.